Приветствую еще раз, собрать, и в начале богослужения прочитайте из Псалма 26 Псалом Давида. Господь свет мой и спасение мое, кого мне бояться, Господь крепость жизни моей, кого мне страшиться, если будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать моих, то они сами приткнутся и падут. Если ополчится против меня полк, не убоится сердце мое. Если восстанет на меня война, и тогда буду надеяться. Одного просил я у Господа, что того только ищу, чтобы пребывать меня в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его. Ибо Он укрыл бы меня в скине своей в день бедствия, скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу, тогда возвеселилась бы, бы голова моя над врагами, окружающими меня, и я принес бы его в скинии Жертва славословия. Стал бы петь и воспевать перед Господом. Аминь. И пропоем псалом. Родите. Спевайте. Славьте Господа. Отец наш Небесный, Владыка наш, Отец наш, Господин Субботы. Благодарим Тебя, Господи, за этот день, солнечный, который посылаешь особо можно. Благослови, Господи, в Твой покоит нас в чтобы уповать на Тебя, Господи, иметь общение с Тобой, с друг с другом, Господи, братьями и сестрами. Благослови, Господи, весь Твой служение, помню, что все прошло во славу, чтобы донеслось слово Твое, Господи, до нас всех и принялось в сердце наше. Освободи нас от всех болезней, от всех болезней, от всех болезней, Господи. Прибудь с нами Духом Твоим Святым и, и подвеси нашу жизнь. Я с ума от тебя за ситуацию в стране, Господи, в нашу, чтобы ты быстрее все закончил, Господи, все мирно, все мирно прошли. И будет. во всем святая воля Твоя, Господи. За все тебя просим, моля Бога и Отца, и Сына, и Святого Духа. Аминь.